Власне, вже з'явився він у студії. Запрошує його до нас. Це Богдан Овчарук, прес-секретар міжнародної амністії в Україні, і це тема того, що відбувається у Нігерії, а так Бокохарам, в результаті яких загинули більше двох тисяч людей цивільного населення. Це країна, в якій немає там якогось громадянського конфлікту, країна в якій немає зараз війни. В такому розумінні, як ми це уявляємо, але загинули більше двох тисяч людей за останні тижні. Міжнародна амністія оприлюднила сьогодні фотографії. Ми вже їх дивилися. От, власне, вони знову на екрані фотографії з, зі супутника, які були зроблені, тому що я так розумію, там на місці навіть недостатньо людей, які могли би задокументувати те, що трапилося. Отже, що відомо міжнародній амністії, що сталося у Нігерії, і яким чином було зібрано ці матеріали. Ну, вы правильно говорите о том, что очень тяжело собирать информацию в таких регионах мира, как Нигерия, и журналистов там намного меньше, чем в Париже, когда стреляют в редакции Шарли Эбдо. Те снимки, которые мы опубликовали сегодня, показывают до и после резни в Нигерии в двух городах, в городе Бага и Дарун Бага. Собственно, первые фотографии с 2 января показывают, насколько целыми были постройки. И фотографии 7 числа уже показывают масштабы разрушения в этих двух городах. То есть, грубо говоря, один из городов был полностью сровнен с землей. И можно сказать, что вот общее количество... Разрушении это где-то 3700 построек, 3100 построек в, в городе Бага-Дарон и 600 в городе Бага, но даже вот это количество на самом деле не представляет собой полностью достоверных данных, потому что там очень тесно. Естественные постройки, и вот одна постройка, это не является собой индивидуальный, индивидуальный дом. То есть одна постройка, это может быть сразу несколько домов. А вообще, что вам известно про том, кто такая эта организация «Бока Харам» и про то, чего она выступает, почему она влаштовывает эту ну, ну, Как правило, «Бока Харам» представлять, собственно, ну, не имеет смысла, потому что все о них и так знают, но мы повторимся, что ну, в 2000... да, 2002 году они организовались как радикальная исламская организация, и они выступают против всех западных ценностей, всех западных принципов которые, по их мнению, насаживает власть в Нигерии. Переводится, да, переводится она как «Харам – это грех», и вот Бога Харам означает, у них есть полное название, означает как «запрещено все западное», «запрещено западное образование», «запрещено западное влияние». Вот. И таким образом они пытаются навернуть христианский юг в, в такой радикальный ислам. А, а, это снова исламистская да, организация? Да, это исламистская организация. С 2009 года интенсивность их нападений в Нигерии очень сильно ужесточилась. А вот за прошлый 2014 год есть информация о 4000 людей, которые погибли. Вот. Ну, кроме того, что люди погибают, кроме того, что разрушают дома, разрушают больницы, разрушают школы, есть огромное количество внутренне перемещенных лиц. Ну, и мы знаем, что такое внутренне перемещенные лица, это не новое слово для нас, и в этой ситуации большинство людей, и это показано у нас на снимках, о том, что люди бегут через озеро Чад, в Чад, где ищут убежище. Так вот, даже чадские власти не предоставляют достаточно ресурсов и достаточно мест для тех людей, которые убегают от такой вот резни. А хто в першу чергу стає жертвами цієї організації? Ми знаємо, була історія минулого року з дівчатками, яких викрали також ці терористи з Боко Харам, і невідомо досі їх доля. Була навіть кампанія в Твіттері, яку підтримувала зокрема і дружина президента США Мішель Обама. Врятуйте наших дівчаток. Угу. І от тобто, власне, це переважно. женки, это переважно, я не знаю, девчата, підлітки. есть какие-то категории, на которых в основном ну, там сгнившие премованные Первая, первая спрямований группа людей, на которые э, нападают, э, нападают боевики Бока Харам, это безусловно правительственные войска, это безусловно э, силы безопасности, которые действуют в, э, в Нигерии. Вот кроме того есть так называемые гражданские объединенные оперативные группы. Так вот, часто люди из вот этих гражданских групп тоже берут участие в военных операциях, и таким образом Бока Харам нацеливается а, на а, сами войска безопасности, а также на вот эти гражданские группы. Но между тем, очень часто Бока Харам наказывает гражданских лиц за сотрудничество с, с правительственными войсками, с правоохранительными органами. И поэтому, к сожалению, то, что мы видим, это сотни и тысячи гражданских лиц, которые погибают. И вот вы вначале вспоминали о том, конфликт это или нет, это все-таки конфликт, это внутренний вооруженный конфликт. И то, что делают боевики бука -Харам, это прямое нарушение законов войны, прямое нарушение международного гуманитарного права. И это может приравниваться как преступлением против человечества, так и военным преступлением. Ну, мы Но же, по вот Это разуме... также, кроме вот этих вот фотографий спутниковых, мы всегда подтверждаем наши данные свидетельствами очевидцев. Это некоторые люди рассказали нашим исследователям вот, за вот это вот время, что боевики Боко Харам убивали всех абсолютно, и детей, и женщин. И один мужчина рассказал нашему исследователю, что женщин убивали прямо во время родов. И он рассказывал, как вот половина ребенка, грубо говоря, оказалась на белом свете, и мать погибает в этот же момент. То есть действительно масштабы чудовищные, и даже то, что э, нам понять очень сложно об этих масштабах, из-за того, что достаточно ограниченный доступ для журналистов, для правозащитников, ну, как всегда, вот в таких подобных точках. Богдане, а е, чи є у цієї організації якісь, е, я не знаю, міжнародні амбіції, тому що нагадують ці методи, те, що вони роблять, трохи ісламську державу. Ми знаємо, що Ісламська держава має там плани створити халіфат від Іспанії там і через весь близький схід. Ну, чи є у цієї організації теж якісь такі плани? Чи може там вона найближчим часом зараз може ще не так багато ми про неї знаємо, але чи варто готуватися до того, там щоб якось активно її протистояти, можливо, і на світовому рівні, і чи може вона вийти із Ну, безусловно, там, стандартная цель у подобных организаций – это создать халифат. В данном случае это создать халифат на территории Нигерии, Чада, Камеруна. Вот. Как противостоять этому, ну, достаточно сложно, и, э, учитывая то, что даже сами власти Нигерии э, достаточно преуменьшают потери, э, вот, э, высокопоставленный высоко представитель Нигерии э, сказал о том, что приблизительно 150 человек погибло за последнюю неделю. Но мы знаем, что это не 150 человек. Э, есть данные о двух тысячах людях, а даже о большем количестве. То есть пока власти Нигерии будут преуменьшать, пока власти Нигерии не будут расследовать преступления, Пока власти Нигерии э, не будут э, принимать нужное законодательство, пока власти Нигерии не будут принимать нужных э, мер в правоохранительной сфере, и пока они будут игнорировать огромное количество людей, которые избегают конфликта и бегут там, на другие территории, э, ну, конфликт будет продолжаться. Поэтому Но в любом случае всегда правительство страны имеет самые лучшие рычаги влияния. Это не только в Нигерии, это в Украине, это везде. Так, ми говоримо про дві тисячі загиблих лише цього року, так сьогодні 15 січня, тобто фактично за два тижні понад дві тисячі загиблих. І я бачила статистику, за якою там минулого року за весь рік тисячі чотири тисячі, а цього року лише за два тижні дві тисячі. Тобто там якась серйозна ескалація відбулася, і чого взагалі чекати у такій ситуації? Як ну можливо, якщо влада Нігерії не має достатньо політичної волі чи не має засобів боротися? Как может долучиться, я не знаю, в другие страны света международная спельнота? Uh, назвать причиной, почему так произошло, достаточно сложно. По тому, по тому как они наступали, сначала они uh, наступили на... Uh, напали на uh, базу военную возле этих двух сел, после того, как они uh, численностью превзошли, uh, превзошли солдат в этой базе, они напали на вот эти вот uh, два села. Что дальше будет непонятно, мы знаем только то, что э, вот эта вот часть Нигерии, эти два села до сих пор контролируются боевиками э, Бока-Харам. А относительно того, что могут делать другие государства, но ну, безусловно, это дипломатическое влияние, это обсуждение на Совете Безопасности ООН, это действие того же Совета Безопасности ООН. Поэтому нужно смотреть и, безусловно, мы тоже следим за ситуацией. Ага, ну, мы начинали разговор разговор, и хочу тоже с этим закончить. С того, что на самом деле не так много было внимания с боку медиа, до того, что происходит в Нигерии, и эти 2000 людей в Вбитих за два тижні це насправді вражаючі цифри. Якби в якійсь іншій країні світу це трапилося, то напевне би значно більше про це говорили. Як ви вважаєте, в чому проблема? Можливо, це медійна проблема, це проблема якоїсь заходуцентричності медіа, е, сконцентрованості на одних регіонах світу більше, ніж інших, можливо, на геополітично важливих регіонах світу більше, ніж на менш геополітично важливих. Хоча Нігерія це теж дуже важлива країна, це країна, яка видобуває нафту. Це Країна, яка розвивається одним із найшвидших темпів в Африці, зростає її ВВП і дуже швидко, і зростає кількість населення. Наскільки я знаю, вона там зараз в лідерах. Ну три, три рази більше, ніж у Франції, так але чому так мало з цієї уваги? Чому так мало говорять про дві тисячі людей загиблих у Нігерії порівняно з 16-ма? скажем, у Франции. Ну да, то, что на устах людей, это, конечно, сравнивание э, Шарли Эбдо и Нигерии. Но тут есть много причин. Это как и ограниченный доступ к Нигерии. Э, Мы уже ну, Упоминали о том, что Боко храм контролирует этот регион, поэтому для журналистов очень тяжело туда попасть. Вот. Кроме того, э, ситуация Шарли Эбдо была непосредственно связана с журналистами. Это были жур... убитые журналисты, поэтому тут элемент вот такого вот солидарности, он присутствует, и от него никак не убежать. Некоторые согласны, некоторые не согласны. Ну, вот, был бы там небольшой такой скандал с Аль-Жазирой, но тем не менее это на слуху. Вот. Кроме того, ну, это немного тоже разные вещи, потому что в Нигерии происходит вооружение на конфликт, а главной темой Шарли Эбдо, это была, конечно, свобода выражения мысли, насколько она может быть ограничена или не ограничена, вот, и насколько мусульманские ценности совместимы с западными ценностями. Но тут тоже идет, конечно, подмена понятий, потому что и радикальный ислам совершенно отличается от обычного ислама, и есть еще большая проблема войны между радикальными исламистами и обычными мусульманами. Та те, на чому наголошують мусульмани, помірковані, що вони теж гинуть від рук цих радикальних мусульман в країнах близького сходу Засловно, і в, Іраку, ми, і в Сирії, це, це, це плакат, але про це я, мало говорять. Плакат який висів возлі редакції Шарлі Абду, і він говорив о том, що мене звуть Ахмед, я поліцейський я, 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 я мусульманин, этот Журнал оскорблял мои верования, мою культуру. но я погиб за, за, за то, за их права делать це. Вот, и это очень, ну, мне кажется, символично для, для этой ситуации. Ну, я дуже рада, що насправді ми поговорили про те, що відбувається в Нігерії. Думаю, що не маємо, хоча там здається, що це дуже далеко, це Африка, але не маємо ігнорувати ті трагічні події, які в різних куточках світу трапляються. Якщо ми хочемо, щоби з нами проявляв солідарність І співчував нашим втратам і допомагав нам у нашій боротьбі, то так само і ми маємо знати про ті трагічні випадки, які відбуваються в різних куточках світу, виявляти солідарність, виявляти співчуття, ну і просто залишатися людьми. Дуже дякую, Богдана Вчарук. thank you